Это следующий день 10 килограмм. Получается, вовремя каждая семья осматривается и приходишь на помощь. То есть мы каждый осмотр должны делать работу ту, которую не могут сделать пчелы. Мы помогать им должны, а не мешать им работать. Вот в этом вся история. И когда вот это не мешает им, вот, то они как раз и лучше работают. А вот Додан вы используете то, что вы рассказываете, технологии без решетки, что ли? Решеток я вообще никаких не применял и не собираюсь. Дело в том, что во время взятка, главный взяток, когда идет, у нас пчела, если до взятка жила 60 дней, то во время взятка она 20 дней. А чтобы родилась 21. Поэтому взяток начался, они умирают быстрее. И последний пчела прилетает, у нее вся крылья обтрепанные. И она отдала каплю меда, а сама себе выкидывает умирать на улице. То есть это вот так это делается. И поэтому к началу главного взятка в семье было, допустим, 6 килограмм пчел и 10 рамок с расплодом в пересчете. Значит, это в каждой рамке еще 800 грамм пчел. Это родятся из 10 рамок еще 8 килограмм. Все по 800 грамм. Понятно? Да. Значит, при взятке там 1,5 месяца у тебя работает так 6 и 8. 14 килограмм. 14 килограмм. Значит, каждый килограмм в среднем приносит 12 килограмм меда. Вот. 12-14 килограмм. Вот твой медосбор. Можешь рассчитать. Должна же быть медовая база. Вот у меня где стоит, там все равно нет столько меда. А у тебя там перерыв червления должен это применяться. Поэтому вот маток в павильоне там у нас никогда и не было гибели. У нас бывает. Нет, у нас вот одним проблема. дном, одним этим перегородкой, две семьи, они что-то друг другу что ли почувствовали, я не знаю. Потом взял, я отделил их. На павильоне поставили многокорпусные ули отдельно. Ни одна семья не начала пропадать. И, раньше же при колхозе, когда работал, 4 года, 5, 7 лет тоже эта матка работала. 7 лет тоже матка высела. И медосбор нормальный был. Сейчас, видишь, каждым годом, если 40 семей, может там 50, где понятно. Промышленные большие, если пасеки, попробуй их сейчас менять каждый год. Это же очень трудоемкая работа, правильно же? Да. Вот насчет ганимановской решетки. Значит, а когда через решетку лазит, она крылит еще быстрее. Да. Поэтому она и 20 дней не проживет на взятке. Тем более, если 20 дней живет, если погода хорошая, а если под дождь, у нас вот как-то вот все считают, что пчелы предсказывают погоду, какая будет. То есть это ошибка. Мы видим, вот туча идет, уже там лупцует дождь, а они еще работают. И когда на них дождь пошел, они тогда домой, а уже тут капля попала, готова. А у меня же все на весах улье. И вот эта семья имела 9 килограмм. Как у нее под дождь попало, 2 килограмма 800 грамм захлестало. Тут, который с обножкой возле ули не успели добраться, это, ливень такой был. 1,5 дня прошло, опять такой дождь, еще кило 800. И семья, которая способна была 200 килограмм собрать, собрала всего 60 килограмм. А тут это. А если еще под решеткой их поставить? Там еще меньше. За решеткой и людям не нравится жить. Владимир Григорьевич, а вот качество меда... Я это всегда всем объяснял, это никто не доходит. Работать, говорит, удобно. Работать удобно, внизу там это разглядывать не надо, мед снял и все. А что с пчелами, на это... Не смотрит. На себя смотрит, а на это насекомые не смотрит.
Ну, что сейчас в Дагестане пчелами происходит, что я хочу сказать. Раньше, когда я был маленьким, дедушка ходил туда на поля, ну, где сенокосы. Эта черная шапка выбрасывал туда наверх, и он говорит, он же не видит, плохо видит, он это время где-то под 90-80 лет ему было, 80 лет тогда был. Когда за этой шапкой, когда черная вот так, как туча, они идет, он говорит, давай переезжаем сюда. И вот так собирал. И одно вещь еще такое, он 10 шагов вот так сделал, 10 так, ну, одну сотку выбрал и посмотрел, да, давай это цветы такой шаг, это. Раньше было 12, 13 медоносов там было. Сейчас 3-4 осталось. То в нашем селении в 7 местах уже родники высохли. В 7 уже воды нету. Вот так каждым годом и зелень уменьшается, деревья сохнут, на это никто не смотрит. Я в район один раз ходил, этому администратору говорю, глава администрации говорю, кто этим природой занимается, я хочу с ним побеседовать, вот таким вопросом. Говорит, этого вообще района нету. По экологии человека там нету. Вот столько химия, столько магазинов химических сейчас здесь навело, и столько эти продает, вот эти порошки всякие. И посуду даже мой дедушка этим золой помывал, и все это чистил, все, никто не заболел, всегда было нормально. Вот эти химические, вот такие там бутыли стоят, и это тоже идет, наверное, туда влияет. Ну, если вот так будет еще лет 10, ну, в Дагестане пчели не будет. Ну, с Австрии возит, оттуда мой сын тоже этим занимается, матки начал его, большая работа он в этом году тоже делал. Ну, я говорю, это пчела, ну, за 10-15 лет, это же веками здесь трудился, это кавказская порода, у него хобот хороший, у него сила есть, 8 градусов, оно летает. Серый горный? Серый горный? Да, серый горный, желтый горный, какая разница. Да. Вот это. Некоторое время, вот последнюю рамку расширят, там, когда не успевали, 10 килограмм, 9 килограмм одну рамку весили. Это в 84 году, честное слово. Одна женщина говорит, так эту рамку не покажи, говорю, людям, дай, говорю, сюда заверни, я говорю, куплю его. Вот такие, а сейчас нету. Вот столько делать надо, и все, они катаются. Не знаю, что делать. А вот с природой надо, не пчелами надо воевать, а с природой надо восстановить. Природу надо восстановить. Я про шапку не понял. Что он проверял с шапкой? Шапку, когда выбрасывал, это черный же она. Ну, а пчела же это для него, это вред же она. Выше как птицы, тоже она... Так же на шапку кидает? Да, она кидает. Кусает она. Да? Серьезно? То есть она вот как это струя туда нападает. Кидает, да? Он говорит, давай переезжай. Значит, взятка нету. Взятка есть на этом месте. Где на шапку бросаются, да, взяток есть. Да, А взятка почему он есть. переезжает? А почему он переезжает? А, сюда приезжает. Сюда приезжает, где шапку, где на шапку бросается, я понял. Интересно. Но тут вот правильно вот наблюдение. Кстати, реки умирают быстрее, чем люди. Вот эти маленькие реки, которые питают большие. Вот сейчас и Волга воды не хватает, а Волга погибнет еще быстрее. Потому что каждый пруд, который сделали, я вот наблюдал, у нас до войны был большой пруд такой, там на нем купались, плавали это, вот. А тут я поехал в 79 году, смотрю, от этого пруда осталась небольшая лужица. Уже с полей-то сносится это и заиливает. А речки еще современной техникой губят. Вот видят, речка там, искупаться захотели, она мелкая, там воробью по колено. Бульдозер пригоняет, запрудили эту речку. Все, водоем сделали, искупались хорошо. Он остается. То она протекала, а во время дождей сильных, и когда снега таяние, промывалось русло. А тут сделали стоячую воду, она стала загнивать, там это аэро растут, это все, и постепенно, и родники. Вот мы до войны, у нас овраг был. Это у вас в Новосибирске? Нет, Тамбовская область. Тамбовская? Я думаю, странно, до войны. Возможно. Что?
один вопрос можно мне? Вот, например, последние 10 лет я с пчелами занимаюсь, сам с Ингушетии. Где я живу в данный момент, там у нас снег в последнюю очередь полностью уже, когда и в Чеченской республике, и в Дагестане, и везде, когда снег уже нет, у нас снег там бывает. И развитие у меня практически очень слабое бывает. Насчет, я к тому сейчас, говорили вы, например, 8 килограмм семей, если оставить, то развитие намного опаздывает, да? Нет, Нет, наоборот, наоборот, лучше. наоборот они-то растут. Им не мешаешь, ты не осматриваешь. Видишь, при каждом осмотре, осмотришь, особенно кавказские пчелы, они сразу воровки бросаются красть. А когда семьи не смотришь, каждый работает и все. А тут осмотр открыл, теплый воздух оттуда поднялся, туда холодный. А тут еще если с дымарем пчелы, когда низкая погода, там, а что такое дымарь? Это туда углекислый газ, это угарный газ, остатки перегонки смол, нарушаешь температурный режим, влажности режим. И после твоего осмотра пчелиная семья восстанавливает 3 суток микроклимат внутри. И особенно среднерусской маткой, там они, как только открываешь, они со свету бегут и как стадо овец по дну. Тут перекрыл, они поворачиваются, и с ними матка бегает. То есть, если матка у тебя 3000 яиц в сутки откладывает, она 3 суток бегала, то есть легкой атлетикой занималась, 9000 пчел у тебя не досчитаешь. А если по-старому, как в учебнике, через каждые 6 дней осматриваешь ты это, еще выключаешь на 3 дня, у тебя поэтому и меда-то не будет, потому что им не даешь работать. И вот насчет весен, после вот семья, когда зимовалая семья, приблизительно, для хорошего развития, приблизительно сколько килограмм меда должно в семье быть? Ну, мы-то самый минимальный. Мы для себя тут минимальный, тут это никогда не рассчитываем. Вот раньше была инструкция для вас, вот для Кавказа и в теплых местах, вам на осень, на зиму и на весну 18 килограмм было по инструкции. На сколько рам? Что? На сколько рамок это 18? Что? А на семью. На семью. Там сколько ты там вырастешь. Тебе инструкция была в министерстве, и не смей брать. А для Сибири, северных районов 22 килограмма. И когда я стал в Сибири это работать, 22 килограмма вижу мало. Я тогда давай сначала на областном уровне собрали это, и мне контору, я им посчитал, что надо 28. Меня сразу поддержала Томская область и Алтайский край, вот эти, Кемеровская область. А Новосибирская область и Омская область, они слушались Института пчеловодства, те на 22 оставались, и вот это там сокращали всякие вот эти фокусы, подогревания там это. Ну и кончилось. Мы все, когда перешли, на меня Аветисян хотел в суд подать и упечь туда. Правда, друзья надо мной смеялись, говорят, а что тебе бояться, тебя дальше Сибирь не ушлют. Поэтому я и не боялся с ними. У вас же сейчас 12-рамочная система? Ну вот, значит, ты вот перебил это, мы начали. Да, Аветисян написал, Кашковский снижает товарность пасек. Мол, в Советском Союзе 11 миллионов пчелиных семей, то положен был 22 килограмма, а тут 28, значит 6 килограмм с каждого улья я это не додаю государству, отбираю. На миллионы переведи, это сколько меду-то? И вот хотел мне Гурген Арташесович отправить это в Сибирь. А когда стали, по-моему, работать, медосборы не только не упали, а стали больше, наоборот, это получаться медосбор. Туда я в Кемеру приехал работать, по конкурсу там прошел.
у председателя облсполком заболел, ему мед нужен. Меда нет. И только узнали у нас на опытной станции. Приехали, полтонны взяли меда. Ну и вот. А когда я свои технологии тут стал внедрять, мы как зимой ездил по хозяйствам, учил всех. Курсы эти были, готовили, перешли. И у нас медосбор резко повысился. То до меня 2863 пчеловода в самый хороший год накачали 450 тонн. А когда вот перешли на мою технологию, 412 пчеловодов накачали 2500 тонн. Мы только самураям продали в Японии там 576 тонн. Вот. Мы там еще папоротник, орлятник, они там это покупают. Вот сейчас и китайцы тоже орлятник покупают. Они, вот. И за нами пошли и Томская область, и это Алтайский край, Красноярский край, мы вот так, Иркутская область. А Новосибирская и Омская область все держались. И вот в 1968 году, я начал в 60-м году, самое первое крупное хозяйство создал в Сибири, это Таштовольский пчеловодческий совхоз. Там колхозы все дошли, в горах урожаи низкие, убирать урожай трудно, комбайн идет, он, чтобы вниз не загремел, идет параллельно трактора, к нему поддерживает привязан. И вот они идут, там 6 центеров намолотят овса, из них 1,5 центнера на семена, остальное, что там, это урожай. Поэтому колхозы разорялись. И не знаю, что в области делать. Я тогда предложил в этом в облсполкоме, давайте создадим на базе этих развалившихся колхозов совхоз. Со мной согласились, начал собирать все пасеки. Вот там в больнице была пасека, ухаживать за ней нет, там ни меда, ничего. Вот нам ее. Вот такие я набрал 3500. Это 3 месяца из седла не вылазил, ездил по горам, все. А сколько точек? Вот там совхоз получился на 180 километров с одного края до другого. Сколько точек, точков или точек получилось, вот объединили тогда? Точки я их и не считал. Мы их это создавали, потом тут пошел. Значит, мы вот этих собрали пчел. Собрал я всех желающих работать. И старый, собирал, как вот приехал в Луговскую, председатель колхоза, отпустил счетовода, он ушел на рудник, он выставил 60 ульев, у него килограмм вощины был, и сидит на пороге зимовник, не знает, что делать. Вот. А потом, когда их выучили, он уже за высокий медосбор был награжден медалью за трудовую доблесть. А его брат Денис, тот был награжден орденом, это назывался какой-то трудовой тоже за орден, трудовая доблесть или еще как-то они. В общем, тот орден получил. И они все работящие люди, им только знаний не хватало. Я потом пересчитал, сколько вот по нашей области, по этим моих учеников награжденных медалями, орденами, 350 человек набралось. Сейчас, конечно, очень много живых уже нет. Вот. А вот ваши технологии, помимо количества меда на семью, еще что, какие вот такие ключевые там были моменты, которые влияли? Ключевые моменты, вот я просто сказал. Если по старой технологии, то, что вот пропагандировалось, там за сезон человек осмотрел не меньше 67 раз. А у меня вместе со сменной маткой и вот с медосбором получалось не больше 9. А в целом вот сейчас свои, я сейчас лентяй такой стал. Вот у меня 3 улья были, я только их выставил, это там все сделал рамками, и вот мед качал. Значит, всего 3 раза их. 2 раза мед отбирал, и
весной их осмотрел и в зиму приготовил. Вот 4 осмотра. От 3 ульев получил 195 килограммов. Хорошо. Так что мне вполне хватает. При 3-4 осмотрах. Вот. А- И семьи хорошие пошли, они все, он там 12 рамок занимает. А это решеткой пользоваться, ну, это вещь, это подражение иностранцам, там, американцам, там, эти решетки. Спрашивается, вот магазин тебе решетка отгородить, спрашиваю, зачем? Если ты знаешь биологию, ну, поставь там магазин на 12 рамок, а ты им поставь там 11. сначала 11, а на другой вот, или откачал мед, поставь тогда 10 рамок. И такие будут толстые рамки, Соты. легко и распечатывать ножом, жик и готово. Матка не сидит. С Он не обоих сторон. поднимется, да, туда? Что? Матка не поднимется. Ну да, они же раздутые, Если там глубокие ячейки соты. Они медовые. поднимаются, но не сеют на них. Не сеют. Нет, матка там уже не пойдет. Да. А если вот первый магазин там поставят меньше рамки, да, а наверху поставят как есть, так тоже не поднимется. Может подняться. Нет, он перерыв сделает вот из раздутых маток. И так Ну, не далее. дойдет Конечно, она. матка может туда не пойти. Ну, а может и пойти же. Нет, чаще всего там отгородят. Да, Обычно это сильный взяток потом все ее вытесняет вот из корпусов. ну, Мы, когда сильный у нас взяток, да. данные, вот, сейчас вот у Надира, я смотрел сегодня, у него пчел там, вот, он к зиме сокращает гнезда, вот, а мы наоборот. Начали пчеловоды наши обижаться, что сильных семьях плохо зимуют. Они сокращали гнезда. Вот. А клуб-то всегда как гармошка. Значит, холодно, он сжимается. Вот, допустим, летом в улочке 250 или 300 грамм пчел. А когда вот мороз ударил, мы взвешивали на крайних улочках 470 граммов, а в середке улочка 800 грамм пчел. Вот так набивает. плотно Набивает. сжимает. И дело в том, что пчелы не стремятся весь улей обогреть. Они температуру держат в каждой улочке. Тепло, они расползлись. Холодно, они сжимаются, он как гармошка. А у нас в Сибири сегодня 30 градусов, а завтра мороз шарахнет. И не знаешь, кто пойдешь, он на работу в костюмчике, а тут со снегом тебе как влепят, Ну, да уж. до дома придешь. И поэтому пчелам тут не угодишь. Это только открывает и закрывает, и все. А открывает и закрывает, все время теплый воздух выпускаешь. А тут мы им поставили, кормами обеспечили. Самое главное — корма и качество кормов. Вот на зиматоз все покупают там лекарства. Я всегда говорю, не выбрасывайте зря деньги. Все лекарства на зиматоз, они его не лечат, совершенно не лечат. И на зиматоз это что? Это неряшливость пчеловода и плохие корма. Только всего. Я принимал, чтобы вот себе проверить, действительно моя технология пригодная. Я свои пасеки, вот этот совхоз организовывал. Вот тут приедет у нас директор музея, он хвастаться будет, что там серебряную медаль получили в Канаде. Значит, вот там у меня были 7 пасек, это липовые зоны. Липы сохранились с доледникового периода. Когда человеки, вот мамонты тогда были, овцы-быки, и люди, дикари были, они не курили, матом не ругались, на пол не плевали, то есть совсем дикари были. Вот. Водку не пили, и самогонки не делали там. А то, как он там, художник нарисовал, они мамонта пришибли втроем и стоят, затылок чешут. Закуски много, а выпить нечего. Такого не было, понятно. И вот эта липа сохранилась с тех времен. Липовый остров, потому что ледник шел, до горы дошел, а в гору не полез. А так южная сторона. И летом-то там солнце светило, она жила,
А зимой там 1000 миллиметров осадков, там снег наваливает вон, до потолка, до 5 метров. Как пух, там в тайгу приедешь, все белые, воробьи чистенькие, в городе они у нас все чумазые, там синичка от воробья не отличишь, потому что они прячутся, где погреться. А там все синички, чистенькие эти воробьи, дорогу машины ходят, а дорога вся белая, колеса не мораются, можно ходить. И пчелы там выживают. Нет, И вот там этот совхоз, этот... ну, с зематозом-то как бороться? Корма хороший. Вот, у тебя моя книжка есть? Ну, наверное, такой нет, про который вы говорите. У вас же не одна книжка, у вас книжек много. Ну вот, это тут они сейчас пчеловоды ее продразнили, Библии, мол, пчеловодческой. У вас книжек-то много, у вас и статей, и Ну, это я брошюрок. как раз итог подвел. Там у меня раздел, как лечить пчел без лекарства. Мы будем это тут разбирать. Я вот первое занятие мы там наметили о племенной работе. Тут много надо вам объяснить. Ну, Давай мы обычно я... ему отдыхать дадим, а то он Сейчас Сейчас время он договорит, сколько? сейчас он договорит. А сколько? время уже на ужине. Сейчас ужин уже будет. Сколько? Ужин без 15 6. Ну вот, тогда ужинать мы досидим. Там. И насчет назематоза вы там не наговорили. Ну, на Тоже зиматоз там на Что? лекции я же будет. принимал вот Саша. пасеку. Пчеловод там работал. Там пометом было рамки покрыты, как повидлом вымазал хлеб. То есть не сочтешь это. Значит, все эти рамки, которые были такие поношенные, я их сразу в котел. И только оставлял пчелы это на пасеке на рамках, где расплод. Эти рамки я оставлял. И почему? Потому что пчелы, прежде чем маткой отложить яйцо, они ячейку чистят, и если там понос был, они его все съели, очистили, они же чистят, как он зимой-то, если опоносились. У них уборщиц нет, тряпок нет, приходится только это съедать это все. Не понравилось. Ну, понятно, выгрызать. Ну вот, значит, я это оставляю рамки с расплодом и расширяю, так как я начинаю, у меня рамок с медом нет, расширяю только рамками вощиной. Вот. Но, к счастью, у меня попадалось так, что в это время начинала цвести ива, и взяток был. Поэтому гнездо, вот первые застраивали рамки внизу, вокруг расплода. Потом, когда лето начиналось, уже взяток, у нас взяток начинается с 2, с 3 июля. Второй корпус, сразу 12 рамок с вощиной. Вот. Эти все. У меня Дмитрий Григорьевич, помощник, там затылок чешет. Что-то я, говорит, никогда так не делал. Я говорю, ну давай сделаем. Ничего. То есть за первый же год на этой пасеке отстроил по 28 рамок. Сразу освободился от этого. То до этого я под микроскопом смотрел, ни одной больной это не было. Это здоровой ни одной пчелы не было. Все были больные. И даже такой в поле микроскопа столько сбора некоторых семей, что там не сочтешь их. Вот. А после этого все, мы про это забыли. Но в зиму я стал всегда на рамках писать год, когда ставлю. Вот сейчас ставим 19-й год, вот у меня рамки. И гнездо собираюсь собрать на свежеотстроенных рамках. В учебниках пишут, что там надо тепленькие рамки, старые рамки, там понос побольше, там это первичные зародышевые кристаллы, чтобы мед быстрее засахаривался вот, пчелам. И пчелы мелкие рождались. А раз мелкая пчела, она далеко не полетит. Я еще студентиком был, саженем вымерил. Вот те пчелы, слабые семьи и мелкие пчелы, дальность полета 2650 метров. А вот семьи, которые выросли вот в этой горной шоре, тут где липовая зона,
наша пасека находилась в 4,5 километра от этой липы. Стоял на пригорке. И пасека за 4,5 километра 5 тонн меда, чистого липового меда собрали они. Вот. Взяток с липы ты там 2 недели и готов. 5 тонн. У меня еще был кинофильм, мы хвастались, там корпус снимал. Они 4 корпуса снимал, чистые, это рамка, мы мед вырезаем, ели. Великолепный был этот мед. Так что вот это освобождаешь. Плохие корма, падевый мед надо заменять. А если мед там с доника или с фацелей, и то 1 год, когда была сильная засуха, мед с фацелей, с доника засахарился. Вот рамка полностью с медом в зимовке это поставил. Но а с гречихи мед быстро засахаривается. Ну, на юге это незаметно, когда я на Тамбовщине работал, гречишный мед в зиму оставляли, зимовали хорошо. А в Сибири, как слабая семья на гречишном меду может вообще погибнуть. И были случаи, у нас вот в колхозе Ждано, 2 пасеки, 200 семей на гречишном меду засахарился мед, погибли в зимовке. Так, значит, чтобы вот рамки Свежие светлые были Да. зиму и приблизительно корма чуть больше оставлять. У нас времени много. Нет, самое главное, чтобы мед не засахарился и не падевый был. Чтобы не засахарился, том, что добавлять? Нет, Ничего не добавляешь, добавлять. просто Если культура. добавлять, то только мед. Вот, допустим, если сахаром кормишь, то я вот уж одному тут рассказывал. Вот, допустим, решил накормить. 50 килограмм сахара будешь давать, значит, 25 литров воды на 50 килограммов меда. И когда сироп этот сварил, чтобы кристаллы растворились, но не надо кипятить, потому что когда кипятишь, происходит карамелизация, от карамелизации тоже пчелы плохо зимуют. И самое главное, вода должна быть мягкая. Если вода жесткая, то тоже искусственный будет падевый мед. Поэтому вода должна быть или дождевой собираемая, или снеговая, вот это очень хорошая вода, или он как в аккумуляторы дистиллированная. И когда сироп остынет до температуры парного молока, ну, потеплее, может, 39-40 градусов, на эти 50 килограмм сахара добавляю 5 килограмм хорошего меда. И он своими ферментами начинает сахар этот уже перерабатывать. А пчелы, когда будут брать, они уже сами, они же весь этот сироп, они никогда не взяли его, сложили в ячейку. Они его обязательно должны переработать в мед. А выдерживать сколько после добавления? Что? Выдерживать сколько после добавления? Чего выдерживать? Ну, вот сироп с медом. Сколько? Размешал и раздавай по Сразу раздавай, кормушке, да? и Да, все, да. что То выдерживать. есть не надо инвертировать. Пока не надо. теплые, Пока они, теплые. чтобы его забрали, особенно если снег идет и дождь. Это самый раз их в снег, дождь кормишь, потому что после такой погоды потом будет теплый день. Они после кормежки облетятся. А если будешь ждать теплую погоду, в теплую погоду прокормишь, им надо облететься, а тут дождь пошел или снег пошел. А снег, дождь у вас когда идет? Какой месяц, какое число? А когда захочет, тогда идет. И октябрь, может быть, да, и Конечно, может. то есть и в октябре может такое